Ну вот я хотел коротко там, что здесь 140 тысяч сваргулы. Ну вот, звуколы а у нас на сайте, не все привыкли, я там, мы, правда, анализировали потенциальную кількість на, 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 на Олежь, ну, кто кажется, нам дается, что 140 тысяч — это Можно, не, можно? Нет, нет, Не, этом. Нет, нет, Ну, сразу хоминг по этому слову. Смотрите, и, нет, ну, извините, пожалуйста. Послуха, Смотрите а с учеными, но ну, меня услышьте, по пожалуйста. Честно, ну услышьте, пожалуйста. А ну просто 40 мы тысяч. Мы Хорошо. Видите, мы не можем вот так вести дискуссию, когда ну, вы разумеете, это что относится, ну, что касается этих 140 тысяч. Сейчас мы говорим, мы говорим про что? Вот если мы немножко в сторону, то мы можем, что у компании еще есть обязанность проводити 15 і його розвідувальних І На підставі цього, зрештою, дати відповідь на просте запитання: є там у нас значні обсяги, такі, видобувні нетрадиційного газу, чи немає. Вот. І я так от вважаю, да, і теж певним чином дотичні до громадськості і так далі, що це нам всім в Україні потрібно. Нам треба знати, є там нетрадиційний газ чи немає. Наприклад, ми прийдемо в результаті цієї діяльності. Якщо ми будемо з такою швидкістю, як зараз у договору, пройде 15 років на 15 складних. Ну, наприклад, ми з'ясуємо, що газ є. От якщо ми з'ясуємо, що газ є, то тоді нам треба подумати, от як ви правильно кажете, що нам треба можливо буде ускладнити систему аналізу в цілому інфраструктурної розбудови цієї ділянки. Тоді, коли ми зрозуміємо, що там газ є. А поки що говорити про 140 тисяч свердловин, коли ми навіть не знаємо, чи є там щось, чи немає. Ну, это не то, что перечасно. Ну, это, по-перше, а по не потребует. Вот такая так, моя Знаете, что вы скажите, вы видите договор про СРП как целостный документ или он разбит на какие-то этапы? Потому что вы сейчас сказали о 15 скважинах, как будто это какой-то этап, после которого идет согласование другого этапа. И простой вопрос. Вы видели, официально получали договор о разделе продукции компании Shell на Драюзовские и Украина. Официально вы получали? Ну, питание, нет, да или нет? Ну да, я или нет? Не задаются, я объясню деньги, почему. Да. Я объясню почему. Вы сейчас сказали о 15 скважинах, сославшись на договор, который вы не видели. А я его видел. Нет, нет. Потому что я был участником процессов в областном, в областном совете, и он официально был открыт на сайте. Его, с ним ознакомился не только Варченко. Я вам объясню. Вы сейчас вносите пропозицию которая не предусмотрена соглашением о разделе продукции. Ну, Это, я хочу вот что сказать о том, что ничто не, по меня, не, по, не, не, не запретит компании Shell после 15 скважин пробурить еще 140 или 100 или 200. Просто нет механизма. Я даже скажу больше. Сейчас в правовое русло вести этот договор нет механизма. И я простую вещь скажу. Вот у вас есть оценка, оценка нашего законодательства, ну, анализ. Вычерпна. Дальше у вас есть пропозиции. Замечательно. Но мы в этих пропозициях говорим о субъекте господаревания, который получил исключительные законодательные прерогативы, которые прописаны в СРП. Поэтому между вот этим и вот этим должно быть СРП. Потому что если мы вот это принимаем на платформе вот этого, и сейчас не знаем о том, какие законодательные изменения закреплены в СРП, может вообще возникнуть законодательный коллапс. Поэтому, безусловно, любые пропозиции возможны после того, когда документ, который субъект господарования выводит из общего законодательной платформы, как минимум этот документ есть. И вот сейчас даже в этой дискуссии о 15 скважинах, это вы откуда это узнали? Это Шел говорит, я согласен. Но я вам скажу другое, даже на этапе разведки СРП, договор разрешает утилизационные скважины, скважины закачивания, инжектирования, да, но как опция предусмотрена, под землю в том числе, это разрешено, даже на этапе этих 15 скважин. Потом, если мы говорим о давкилле. Ну подождите, человек моет одну машину на берегу речки, 100 машин моется на берегу речки. А в чем здесь вопрос? Здесь вопрос количественный вопрос. Поэтому, когда мы даже сейчас говорим об одной скважине, об одном гидроразрыве, на, на 10 скважин будет, например, там станция до очистки, это все должно быть в, урегулировано в правом поле. Поэтому я хочу сказать так, совершенно вычерпная работа, замечательная. Но единственное, что есть зона, в которую вас не пустили, и отсюда оно не идет. Да Поэтому... Это не нет у вас, у вас нет рассекреченной СРП. Да. первых ну, я хочу так, не согласиться с вами касательно отсутствия правовых механизмов по счету вреда и компенсации. Сейчас я просто зацитирую о том, что первое э, разъяснение высшего еще на тот момент арбитражного суда, в котором содержится более 120 страниц шестым шрифтом, Продейки петяня практики вынесения спорику ввязаны с заступлении законодательного палаты на вторичном правном в, в том числе петяне компенсации, датирована 27 июня 2001 года. Оно не раз дополнялось, расширялось, и поэтому если ну потом это высший арбитражный суд, это последний момент инстанция, сейчас это высший хозяйственный суд, вопросы компенсации, подсчета ущерба экологического огромные можно вопрос? В СРП этот суд прописан? Вы знаете, какой в СРП прописан суд? Вот там суд, который вы сейчас говорите, он там не прописан, там международный суд прописан. Вы ссылаетесь на документ, который в том-то и дело недействительный, без СРП договора. Это вообще правовой анализ невозможен. Вот в чем вопрос. Там этот суд не урегулирован. Они сразу выносят все на международный уровень. Зачем вы говорите об этом суде? В этом и вопрос, что данный документ выходит за рамки Конституции Украины, Валерий, а вы хотите обмежить его. Валерий, да. Мы сейчас говорим не о вопросе Шел, вы сказали, дословно, я вас цитирую, да. я записала, что в Украине отсутствует законодательное регулирование большой компенсации за экологический век. Это неправда. Это неправда. Конечно, Тогда в рамках данной дискуссии есть. говорю. Я в, дан, в рамках дискуссии говорю компании Shell и, то, и той площади, которая сейчас является в Украине самой большой, 7,5 тысяч и, безусловно, регулирование, которое вы сейчас предлагаете, оно прежде, прежде всего касается компанию Shell, как по объемам, как по количеству, так, так и по возможному вреду. Поэтому почему? мы, безусловно, почему? как почему? Мы с сей? С сей? Сей? почему... Я вам объясню. Сейчас на всей Украине 30 тысяч скважин пробурено со времен Царской России. 30 тысяч. И когда я вам сказал 140 тысяч скважин, это фаховый доклад официальный. Нет, вы можете с ним также, еще раз хочу сказать, человек презентовал свою работу, я, и, и, и предметом его исследования является гидрология этой территории. Поэтому я вам скажу честно, с ним можно спорить, когда действительно это будет такой же фаховый спор. А пока нас нету фахового разработки какой-то, которая отменяет эту информацию, мы ее должны брать. Мы выходим просто за межи нашей... Согласен, согласен. Ми, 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 ми показуємо, як зараз регулюється ця діяльність. От, і там досить детально прописано і постановки, і додаємо, і так далі. Тому тому. Також ми пропонуємо і обговорюємо певні шляхи удосконалами цього регулювання. І ми так думаємо, що дано, якщо ці буде сприйнято, якщо це буде затверджено, то компанії надає і будуть діяти відповідно до цього законодавства. в том числе я так думаю. компании Shell. Не имеет никаких подстав Я вам скажу, в СРП написано, что она и защищена компания от смены законодавства. Вы понимаете, в чем вопрос? Почему сейчас ушел Шеврон? Потому что после подписания СРП Shell у нас поменялось законодательство. Но смены законодательства не касаются СРП Shell. Поэтому те изменения, которые вы сейчас внесете, они могут быть использованы только для упрощения размещения скважин но никоим образом к СРП они не будут иметь отношения. А само СРП находится вне правого поля сейчас Украины. Вот в чем коллизия. Да. Ну, извините, дякую, может быть, что в час. Дякую. Нет, насколько я могу положение еще до смены законодавства, ну, может быть, я говорите, что это было, если Насколько я помню, то там, ценность это не стосует не стосует питания, которые регулируют... к сожалению. Вот в том-то и дело, что вот этот вопрос был главным предметом преткновения экологических организаций о том, что пусть не, не будет расшифрована экономическая составляющая, насколько выгоден э, разделение углеводородов в Украине или Шел, это вопрос второй. А экологи просили официально рассекретить именно экологическую составляющую. Тогда бы половины спора бы не было бы просто, потому что, в общем-то, там положение абсурдное, в том-то и они противоречат. Ну, да. Вы в чем... Чому ця дискусія ніколи не завершується? Да? Ми вже насправді не на перший раз з вами бачимося, і це тільки ми, а інші люди ж, насправді знають вас довше і Тому що ну, ви вважаєте, ви передбачаєте якийсь злий умислі. Вот. А, а от я, наприклад, вважаю, що я буду. Таково злой умисло. Ви розумієте, ви так, ну, от ви, Ну, шукає, ну, тут шукаєте. Ну от, от це обумовлює цю, цю цю І я тому пропоную, щоб ми йшли такими невеликими кроками. Один крок, другий крок, третій крок. Тому що, як я вже сказав, що на мою думку скромну, що Україні потрібно як чисте довкілля, так і нафта і газ. Вони нам потрібні. І ця господарська діяльність нам потрібна. І тому треба просто зрозуміти, як зробити так, щоб ця господарська діяльність... Була мінімальна, ну з мінімальним впливом на довкілля. Давайте от що до цього будемо працювати. Я чітко хотів би підтримати пана Валерію. Ну, питання, яке в принципі, виходить за межі а, нашого семінару, тематики нашого семінару за межі власне суб'єктів господарювання. Щодо а, пана Валерій озвучив щодо розподілів там фінансування стабілізаційних фондів. І так далі, тобто це фактично питання державної політики, яким чином має використовуватися ті вигоди, які держава отримує за рахунок приходу інвесторів і видобутку корисних копал. Тобто існує той же міжнародний досвід показує, що в Польщі там частина зборів відраховується в екологічний фонд там. в Великобританії. Певні суми відраховуються місцевим громадам. Але це має бути це питання не, не компанії, не видобувників, а питання державної політики, яким чином вона використовує вигоди. Якщо є чи є, ще запитання, або там звільнити. Тоді, якщо немає коментарів, на этом я оголошую наш захист за трибу. за участие и до новых встреч. Спасибо.